Без вести пропавшие, как птицы, вырвались из плена и затерялись в облаках. Поэт наивный, люди тленны, а ты горюешь о стихах. В беду попавшая душа людей на помощь призывала, но крик ее застрял в ушах крупнопанельного квартала, в пыль канцелярского стола и преступлений нераскрытых душа кричащая легла и под бумагами забыта, а ты горюешь о стихах.